Хочу начать с анекдота. Приходит один товарищ к доктору и говорит: доктор, у меня, говорит, кашель такой сильный, но, говорит, не знаю, что делать. Ну, доктор посмотрел его, послушал, говорит: братец, тебе, говорит, надо бросать курить и пить. Тут на него посмотрел: доктор, вы что, если я брошу пить и курить, мне что, останется только кашлять? Ну, как бы это не смешно звучало, но эта история практически про меня тоже. Я когда-то тоже курил. Ну, уже, наверное, более 10 лет как не курю. Так вот, тоже меня когда-то донимал кашель капитально. Ну, выйду с шахты. Я шахтером раньше работал. Выйду, сяду, затянусь, закурю. Елки-палки, кашель такой, ну, серьезный. Ну, у меня там некоторые говорят: слушай, ты бросай курить. Я говорю: ничего себе, такое удовольствие бросать. А удовольствие-то было сомнительное. Кашель-то донимал, капитально донимал. И вот как-то он меня донял капитально, так, что я взял и бросил. Вообще. Знаете, что произошло? Кашель пропал. Я действительно перестал кашлять. А вот это табакокурение, это просто дурная привычка. Так что, друзья, если что-то в вашей жизни нехорошее происходит, вы найдите причину. Подумайте над этим. Возможно, чтобы избавиться от чего-то очень нехорошего, вам надо избавиться еще от чего-то другого.